Первые три четверти вроде команда так плохо отыграла, провалила, в последней четверти собрались. Вот чего не хватило, чтобы добыть победу? Того и не хватило, чтобы в первых трех четвертях так отпустили далеко соперника, чтобы в четвертой четверти догонять уже было проблематично и сложно. Завтра за счет чего будете стараться победить? За счет баскетбол. Такой вопрос непонятный. Кого бы могли отметить из своих игроков? Трудно кого-то отметить, потому что ошибок было, сделали во время игры очень много, поэтому отметить практически никого не а, а причина такой массы ошибок? Ну, по всей видимости, то, что средний возраст нашей команды, если брать, не брать Арабаджи, единственного игрока, средний возраст команды 19 лет, поэтому ребятам 18-19 лет очень сложно пока есть еще э, при мудростях тактических схем действий, как бы правильно ориентироваться, перейти с детского в на мужской. Какие-то конкретные цели ставит ваша команда на сезон? Ну, занять повыше место, сыграть повыше. В прошлом году мы были третьи, побороться опять таки за призовое место. Тимур сегодня, возможно, сыграл немножко ниже, чем все ожидали. Как вы думаете, за счет чего? Ну, если учесть, что Рабаджи 14 сезонов играет по 40 минут, и в каждой игре забивают в среднем там, по 25-20, то на 15 сезон, когда ему уже 30 лет, понятно, что у него будут какие-то определенные спады, какие-то подъемы. Это естественный процесс. Поэтому его спортивное долголетие через Я не знаю, пока есть еще таких игроков у нас на Украине, которые вы могли бы столько лет играть и по столько времени, и не пропустив практически ни одной игры в чемпионате за 14 сезонов. Достойный пример для подражания. Что-что? Достойный пример для подражания. Ну, он как раз и держится в команде, и помогает и мне, тренеру, и мне. Сейчас пишет диссертацию, будет защищать диссертацию, очень много положительных моментов. В спорте пока не всему тяжеловато, тем более, что рядом с ним играют ребята, возраст которых на, иногда на 10-12 лет моложе молочи. Спасибо. Хорошо, спасибо.